Из лесных болот Подмосковья, где рабочие харкали кровью, всюду туберкулез и холера, появился на свет Валера. С детства сытых горожан презирая, он мечтал примкнуть к столичному раю, чтобы на свадьбах развлекать коммунистов, стал Валерчик в красный строй баянистов. И жилось ему довольно неплохо, только понял, что держали за лохов всю рабоче-крестьянскую вписку те, кто выше в партийных списках. Тут Кипелов не растерялся, с потрохами совку продался. То в ансамбле «Крестьянские дети» прославлял отчизну советов, то в составе шестерых молодых с Расторгуевым в хоре блатных. Лейся песня сытой эстрады для политбюро и парадов. Перестроила все перестройка, все устали от красной помойки. И Валера, как жадная шлюха, мигом ватник сменил на косуху. Зазвучала новая ария, да вот только привычка старая, все у Запада драть под кальку, Ози Осборн на минималках. Сколько песен чужих узувечил, в списке каверов бесконечном, ничего своего на баяне баян, даже ангел косплей is going to the run. Две любви у него — это деньги и трупы. Некрофил сменил микрофон на рупор. Я свободен, валает, а рабы подпевают, старики гробы молодым уступают. Словно Вейдер, экс-лидер поющих сердец, шепчет русскому року: «Я твой отец». Рок ответил: «На свадьбах рви баян гопота. Дядя, я вас не знаю и вообще сирота».